Добрый день всем зрителям этого ролика. Мы продолжаем свой рассказ про продукцию Эверест и сегодня представляем вам печь-камин Эверест S10. Эта печь сконструирована по европейским технологиям и сделана целиком из высококачественного чугуна. Качество литья просто идеальное. Печь собрана на резьбовых соединениях. Все швы обработаны термостойким герметиком. Вот основные характеристики печи. Объем отапливаемого помещения до 200 кубических метров. Мощность печи 10 кВт. При достаточной мощности эта печь-камин относительно компактна. Ее размеры составляют 701 мм по высоте, 644 мм по ширине и 463 мм по глубине. Вес печи S10 126 кг, что позволяет устанавливать ее без дополнительного фундамента прямо на пол. Патрубок дымохода диаметром 150 мм. Как и у всех печей-каминов Эверест серии S, есть возможность подключения дымохода либо сверху, либо сзади. Еще одна отличительная особенность Эверест S10 – дополнительная глухая боковая дверка размером 210 на 290 мм. Через эту дверку удобно проводить чистку печи над пламя-гасителем и можно подкладывать длинные дрова. Основная дверка с большим панорамным стеклом позволяет по-настоящему наслаждаться видом горящего огня. Размер дверки 450 на 450 мм. Через нее очень удобно обслуживать топку и подкладывать дрова. Термостойкий керамический шнур по периметру дверки обеспечивает ее герметичность. Плотный стык дверки и топочного зева позволяет ограничить приток воздуха при длительном горении топлива. Подача воздуха в поддувало происходит через ряд отверстий. В открытом положении под колосник подается максимальное количество воздуха. При закрытии отверстий с помощью вот этого рычага в нижней части печи приток воздуха сводится к минимальному. Печь становится практически подовой, работая в режиме длительного горения. Чугунный колосник с небольшими щелевыми отверстиями обеспечивает правильное размещение топлива, выдерживает высокие температуры и облегчает уход за топкой. Полноценное сгорание топлива и максимальную тепловую эффективность печи обеспечивают пламя-гаситель в верхней части топки и система вторичного дожига. Чугунный пламя-гаситель перенаправляет поток дымовых газов, заставляя их сгорать в объеме топки. Воздух для вторичного дожига приходит через отверстия в задней стенке печи и поступает в топку вот через эти небольшие отверстия. Задняя стенка печи-камина Эверест S10 двойная, что увеличивает ресурс печи и помогает подогреть воздух для системы вторичного дожига. Любоваться игрой открытого огня можно только через идеально прозрачное стекло. Чистоту стекла в печи Эверест S10 поддерживает система дополнительной подачи воздуха в верхней части дверки. Ряд отверстий, через которые воздух попадает на стекло, закрыт дверкой, а вот рычаг управления заслонкой выступает по верхнему краю топки над самой дверкой. Щель для воздуха выходит прямо на стекло сверху. Воздух из нее отсекает дымовые газы и языки пламени, сохраняя дверку в чистоте. В нижней части топочного зева размещена защитная планка для предупреждения выпадения дров или горящих углей на пол перед печью. Планка съемная и во время уборки печи не мешает работать кочергой, щеткой или совком. Печь-камин Эверест S10 из качественного чугуна, изготовленная по европейским технологиям, будет отличным решением для отопления помещений объемом до 200 кубометров. Стильная, эстетичная, с массой полезных современных функций, эта печь хорошо впишется в любой интерьер и будет служить отличным источником уюта и тепла. Спасибо всем за просмотр этого видео. Эверест желает вам и вашему дому всего самого наилучшего. До свидания.